Я хочу всех поблагодарить за большую и огромную работу всех юных инспекторов дорожного движения, всех руководителей. Вы даете серьезную роль в снижении дорожно-транспортных происшествий. Спасибо вам большое. С праздником вас. Но я думаю, не только вас, и нас, сотрудников госавтоинспекции, потому что мы рады, что есть у нас такие детки, и мы однозначно будем все усилия прилагать о том, чтобы было у вас все хорошо. Спасибо. Возраст детей, занимающихся пропагандой безопасности дорожного движения, неумолимо уменьшается. Изучать правила дорожного движения нынче начинают с детского сада. Если что-то на трассе случается, без него ничего не решается. И поэтому мне интереснее эта скромная с виду провинция. Юные инспекторы движения – это одно из любимых наших детских объединений. Этот клуб, который существует, как и вы, уже 40 лет во дворце. Мы гордимся тем, что в 1978 году именно в городе Ростове-на-Дону проходил первый всесоюзный слет юных инспекторов движения. Мы гордимся тем, что в 2008 году Ростовская область и город Ростов-на-Дону принимали третий межгосударственный слет ЮИ. И буквально в 2012 году 103-го лицея юные инспекторы движения города Ростова-на-Дону и Ростовской области выходили на связь с участниками 4-го Международного конгресса по безопасности дорожного движения. Сегодня здесь в зале наши дорогие ветераны, наши руководители. Сегодня у нас здесь присутствует начальник ГИБДД города Ростова, подполковник полиции Скрипников Сергей Николаевич. И я уверена в том, что он продолжит все те традиции, которые заложены здесь, в городе Ростове-на-Дону. Идет стеной, красиво держит строй, и гордо шелестят знамена. ГИБДД с тобой, единой судьбой, мы связаны с тобой, друг мой, служить ЮИ.